Vanchakalpatarupyascha kripasindhubhyaeva patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gauratvishe Namaha. He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopisha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhan Sute Devi Pranamami Hari Priye Divyat Vrindarayanya Kalpadrumatha Шримад Ратнагара Симхасанастав Шри Шри Рада Шила Говинда Девьяу Прешталиби Севямана Усмарани Шриман Расарасарамбхи Вам Шивата Татастита Каршанвену Суниргопир Гопината Шри Эстуна Вриндаяй Туласи Девьяи Прияяй Кишьявасича Кришна Бхакти Пададеви Сатьявати Намо Намаха Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитянанда Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Добрый день всем. Bonjour à tous. Очень рада видеть вас. Je suis très contente de vous voir. И спасибо вам за то, что вы пришли. Merci beaucoup à vous d'être venus. И помогайте мне выполнять это seva. Et je vous remercie de m'aider à accomplir ce seva. Вся слава Гуру Парампаре. Toute gloire à la Guru Parampara. Недавно я слушала лекцию Гурудева Récemment, j'ai écouté une conférence de Gurudev, Бхактивибуда Будайна Госвами Махараджи, de Bhaktivinoda Budhayan Goswami Maharaj, и он задал очень интересный вопрос. et il a posé une question très intéressante. Когда мы испытываем вдохновение, энтузиазм, Lorsque nous ressentons une inspiration ou de l'enthousiasme служить кому-либо, par rapport au fait de servir quelqu'un, неважно, это Господь или просто кому-то, человеку, que ce soit le Seigneur ou une autre personne, и никто не смог ответить. et personne n'a réussi à répondre à cette question. И он говорил, ну, допустим, вот когда приезжает Вайшнав, Et il disait, lorsqu'un Vaishnav arrive, мы все организуем для него. nous organisons tout pour lui. Мы подготавливаем для него комнату, просад, Nous préparons une chambre et du prasad pour lui. мы платим за него проезд, Nous payons les frais de son voyage. мы организовываем большой фестиваль, приглашаем преданных. Nous organisons un grand festival auquel nous invitons beaucoup de dévots. И у нас есть вдохновение делать это, у нас есть желание делать это. Et nous avons le désir et l'inspiration pour faire cela. Но когда у нас есть это желание? Mais à quel moment est-ce que nous avons ce И désir? при каких условиях? Et en quelles circonstances est-ce que nous l'avons? И ответ на этот вопрос был тогда, когда у нас есть взаимоотношения. La réponse à cette question était c'est lorsque nous avons des relations. То есть, когда у нас есть отношения с кем-то, у нас есть желание и вдохновение служить этому человеку или кому-либо. Lorsque nous avons des relations avec une personne, nous ressentons l'inspiration de la servir ou bien servir quelqu'un d'autre. И точно так же иногда, когда мы воспеваем Святое Имя, мы чувствуем вдохновение. De la même manière, lorsque nous chantons le Saint-Nom, parfois nous ressentons de l'inspiration. Иногда чувствуем, иногда нет, и оно идет так волнами. Parfois nous la ressentons, parfois non, et cela se passe c'est en forme de vague, ça vient et ça revient. И это вопрос тоже взаимоотношений со Святым Именем. Et c'est aussi une question de relation avec le Saint-Nom. Потому что если мы утвердимся в наших отношениях с Ним, мы никогда не будем прекращать воспевать Его. Parce que si nous deviendrons fixes dans notre relation avec lui, nous n'arrêterons jamais de le chanter. И у нас всегда будет вдохновение воспевать.
et nous aurons toujours l'inspiration pour le chanter. И для того, чтобы примерно понять это, Гурудев приводит два примера. Pour comprendre cela, Gurudev donne deux exemples. Один из Махабхараты, второй из Рамаяны. Le premier extrait du Mahabharata et le second du Ramayana. И пример из Махабхараты на примере Бхимы. Celui du Mahabharata, c'est l'exemple de Bhima. Когда пандавы были в отречении, Quand les Pandavas étaient en exil. Бхима пошел к реке. Comment? К реке. Bhima alla vers la rivière. И на берегу реки стоял один мальчик. Et au bord de la rivière se tenait un petit garçon. Он попросил Бхиму не мыть руки и вообще не заходить в воду. Il demanda à Bhima de ne pas se laver les mains et ni même d'entrer dans l'eau. Он сказал, что эта река, она священная, ты просто ее осквернишь. Il lui dit que la rivière était sainte et qu'en en entrant, tu la souillerais. Ну, я думаю, все вы знаете характер Бхимы. Mais je pense que vous connaissez tous le caractère de Bhima. И маленький мальчик и Бхима — разные вещи. Et le petit garçon et Bhima, c'est totalement différent. Поэтому Бхима, он просто пошел и помыл руки, и он не обращал внимания. C'est pourquoi Bhima alla et se lava tout simplement les mains sans prêter attention. Но мальчик, он разозлился, естественно. Mais il va de soi que le petit garçon fut très en colère. И он сказал: я же тебе сказал не мыть руки, выходи оттуда. Et il lui dit, mais je t'avais dit de ne pas te laver les mains, sors de là maintenant. Но Бхима не выходил, и Mais- тогда они начали просто сражаться. Mais Bhima ne sortait pas et ils commencèrent à se battre. Оказалось, что мальчик тоже был непростой. Et il s'avéra que le petit garçon n'était pas ordinaire lui aussi. Он тоже обладал большой силой, и поэтому они сражались с Бхимой на равных. Il avait également une grande puissance et c'est pourquoi Bhima et lui combattaient à un niveau égal. И потом, в середине сражения, появился Вьясадев. Au milieu du combat apparut Vyasadeva. И Вьясадев спросил у Бхимы: Бхима, ты знаешь, с кем ты сражаешься? Vyasadeva demanda à Bhima, sais-tu avec qui tu combats? Очень важная фраза. Бхима, ты знаешь, с кем ты сражаешься? Il lui dit précisément, Bhima, tu sais contre qui tu combats? И как только мальчик услышал имя Бхима, он сказал: это Бхима Пандав. Et dès que le petit garçon entendit cela, il demanda, c'est Bhima Pandava? И Вьясадев ответил мальчику: да, Барбарик, это Бхима. Barbarik. Mm. Et et Vyasadeva répondit, oui, Barbarik, c'est Bhima. Но как только Бхима услышал имя Барбарик, Mais aussitôt que Bhima entendit le nom de Barbarik, он понял, что это его внук. il comprit que c'était son petit-fils. Барбарик — это сын Гатотхачи. Barbarik, c'est le fils de... Гатотхачи. И как только они узнали о своем родстве, Et aussi, au moment où ils prirent connaissance de leur lien de parenté, они сразу же перестали сражаться. ils s'arrêtèrent de se battre. Барбарик припал к стопам Бхимы, и Бхима обнял его и поцеловал. Barbarik tomba aux pieds de Bhima et Bhima l'étreignit et l'embrassa. То есть как только появляются отношения, сразу абсолютно все меняется. Donc, lorsque les relations apparaissent, tout change. И, естественно, они не будут больше дальше сражаться, то есть это неизменно. Et bien sûr, ils n'allaient pas continuer à combattre, donc c'est inéismienne. Мгм. C'est une position, enfin c'est un état immuable. И таким же образом, если у нас будут такие взаимоотношения с Харинамом, если мы будем знать о них, Et si nous aurons de telles relations avec le Harinam, si nous en aurons connaissance, и не только знать, но и осознавать, et pas seulement savoir, mais avoir conscience, мы никогда не прекратим воспевать это имя. nous nous arrêterons jamais de chanter le Saint-Nom. Также второй пример из Рамаяны на примере Лавы и Куши. Et le second exemple extrait du Ramayana avec Lava et Kusha, Все вы знаете, Лава и Куша — это сыновья Рамачандры. qui sont les fils de Ramachandra. И они жили в ашраме Вальмики Муни.
ils habitaient dans l'ashram de Valmiki Muni. И в один день, когда Рамачандра хотел сделать Раджасу яги, Un jour, lorsque Ramachandra voulait accomplir un Rajasuya Yaga, то есть Раджасу яги это когда пускают коня по всем землям Бхараты, c'est-à-dire lorsqu'on lâche un cheval euh, courir dans toutes les terres de Bharata, и тот царь или человек, кто остановит этого коня, это значит, что он не согласен с тем, чтобы Рамачандра стал царем всего мира. et celui qui arrête ce cheval, c'est celui qui n'est pas d'accord avec le fait que Ramachandra devienne le roi de Psyllian, Мира. que Ramachandra devienne le roi du monde. И таким образом Лава и Куша, они увидели коня, которого пустил Рамачандра. Et Lava et Kusha virent le cheval qu'avait lâché Ramachandra. Они были маленькими мальчиками. Ils étaient des petits garçons И они тоже не знали, что Рамачандра это их отец. et ils ne savaient pas non plus que Ramachandra était leur père. И они просто остановили этого коня. Et ils arrêtèrent tout simplement ce cheval. И вместе с конем шло войско. Et derrière le cheval, il y avait une armée. И вместе с Шатруганой, Et avec Shatrughan, это младший брат Рамачандры. qui est le frère cadet de Ramachandra. И тогда Шатруган, он попытался объяснить маленьким мальчикам, что вообще происходит. Et Shatrughan essaya d'expliquer aux enfants ce qui se passait. Но он спросил, вы вообще знаете, что это такое, что конь, зачем он, как, почему здесь? Il leur demanda, est-ce que vous savez pourquoi ce cheval court et pourquoi tout cela a-t-il lieu? И Лава и Куша, они ответили, да, мы знаем это все, мы просто думаем, что Рамачандра, он просто возгордился. Lava et Kusha répondirent, oui, nous savons bien tout cela, mais nous pensons que Ramachandra est juste pris d'orgueil. И условие Раджасуи яги заключается в том, что тот, кто поймал коня, он сначала сражается с войском царя, и потом уже в самом конце, если все войско уничтожено, он сражается с царем. Et les conditions du Rajasuya Yaga consistent d'abord, pour celui qui n'est pas d'accord, à attraper, à combattre l'armée qui accompagne le cheval, et s'il a réussi à vaincre toute l'armée, à se battre avec le roi. И поэтому Лава и Куша, они начали сначала сражаться с Шатруганой и войском. Ainsi, Lava et Kusha commencèrent à se battre avec l'armée. Они были Et очень Shatrughan, pardon, aussi. Они были очень хорошими лучниками, Ils étaient d'excellents archers, и у них была такая возможность защищать себя от любого вида оружия. et ils avaient le pouvoir d'être protégés de n'importe quelle forme d'arme С помощью стрел. grâce à leurs flèches. И также они могли не убить, но сделать так, чтобы кто-то потерял сознание. Et ils avaient également le pouvoir de faire perdre la connaissance à quelqu'un sans le tuer. И поэтому все войско потеряло сознание. Ainsi, toute l'armée perdit connaissance. И поэтому нужно было что-то делать, и тогда Рамачандра, он послал других своих братьев, и с ними была точно такая же ситуация. Il fallait faire quelque chose. Alors Ramachandra envoya ses autres frères, mais ils se retrouvèrent dans la même situation. И в конце концов Рамачандра приехал сам, Et finalement, Ramachandra arriva en personne, но при этом все братья, и в том числе и Рамачандра, они пытались объяснить этим детям, что не нужно этого делать. mais tous les frères et les personnes présentes essayaient d'expliquer aux enfants qu'il ne faut pas faire cela. Но Лава и Куша, они были достаточно упрямыми, Mais Lava et Kusha étaient obstinés и они не соглашались. et n'étaient pas d'accord. И, естественно, было понятно, что от лука Рамачандры они не смогут спастись. Et il était clair qu'ils ne pourraient pas échapper à l'arc de Ramachandra. Когда уже Рамачандра, он пытался им объяснить, но они не соглашались, он стал злой, разозлился. Et quand
lorsque Ramachandra essayait de leur expliquer et il n'était toujours pas d'accord, il, euh, euh, il se mit en colère, Тогда он взял свой лук и натянул тетиву, il prit son arc et le banda. но в этот момент появился Вальмики Муни. À ce moment apparut Valmiki Muni. И он объяснил абсолютно всю ситуацию, и Рамачандра понял, что это его сыновья. Il expliqua alors toute la situation et Ramachandra comprit qu'il s'agissait de ses fils. И точно такая же ситуация, как и с Бхимой, они узнали об их отношениях, и сражение остановилось. Et alors il se produisit la même chose qu'avec Bhima. Ils prirent connaissance de leur lien de parenté. И таким же образом, как только мы утвердимся в наших отношениях с Господом, у нас будет абсолютно другая жизнь. Et c'est la même chose pour nous. Lorsque nous prendrons connaissance de nos relations avec le Seigneur, У нас будет абсолютно другая жизнь. notre vie deviendra complètement différente. И мы никогда не оставим его. Et nous ne le laisserons jamais. У нас не будет вот этих вот качелей, вдохновения или нет. Мы не будем сомневаться. Nous ne balancerons plus entre l'inspiration et l'absence d'inspiration. Nous n'aurons plus de doute. И в Кали-югу, получается, воплощение Господа — это Харинам, святое имя. Et pendant le Kali Yuga, l'incarnation du Seigneur est le saint nom Harinam. То есть Господь явился в форме Харинама. Le Seigneur vint sous la forme du Harinam. И мы должны строить отношения с Ним в этой форме. Et nous devons établir des relations avec lui dans cette forme. Потому что мы сейчас в Кали-юге. Parce que nous nous trouvons actuellement dans le Kali Yuga. И поэтому нам нужно утвердиться во взаимоотношениях с Харинамом. C'est pourquoi nous devons établir une fixité dans nos relations avec le Harinam. Но как же нам утвердиться в этих отношениях? Mais comment l'établir? И что нам нужно для этого? Et que devons-nous faire pour cela? Для этого нам нужны старшие, Pour cela, nous avons besoin des aînés, садху, вайшнавы. les sadhus, les Vaishnavas. Только они нам могут показать истинные отношения с Господом. Seuls eux peuvent nous montrer les relations authentiques avec le Seigneur. И на примере с Бхимой это был Вьясадев, Dans l'exemple de Bhima, c'était Vyasadev, и в примере с Рамачандрой это был Вальмики Муни. et dans l'exemple avec Ramachandra, c'était Valmiki Muni. Поэтому санга, она очень важна. La Sangha est donc très importante. Вайшнава санга. Vaishnava Sangha. Вайшнава санга, она помогает нам осознавать наши отношения, La Vaishnava Sangha nous permet de prendre conscience de nos relations. и когда мы находимся в Вайшнава санге, мы обмениваемся этим опытом. Lorsque nous nous trouvons dans la Vaishnava Sangha, nous échangeons de l'expérience. И поэтому очень важно быть преданным все вместе. Et c'est pourquoi il est très important aux dévots d'être ensemble. Я слышала очень удивительный пример. J'ai entendu un exemple extraordinaire, Если палка она одна, палочка, un exemple étonnant. S'il y a un seul bâton, ее очень легко поломать. il est très facile, pas un bâton, une branche, Да. comme une branche, il est aisé de la casser si elle est toute seule. Но если палочек много и они вместе, это невозможно сделать. Mais s'il y a beaucoup de petits bâtons ou branches, c'est impossible. И таким образом, когда мы одни, нас очень легко сломать. Ainsi, lorsque nous sommes tout seuls, il est très facile de nous plier ou casser. Ведь очень важно общение, в котором мы находимся. L'association que nous avons est très importante. И просто это давление неправильного общения может сломать нашу веру. Et la pression exercée par une mauvaise association peut casser notre foi. Но когда мы все вместе с преданными, Mais lorsque nous sommes это невозможно. tous ensemble entre dévots, cela est impossible. И наша основная цель
Notre but Бадаян Махарадж, principal, он сказал, что наша основная цель — это быть вместе. Bodhayan Maharaj a dit que notre but principal, c'est d'être ensemble. Таким образом мы можем поддерживать друг друга, Ainsi, nous pouvons nous aider et nous soutenir les uns les autres, обмениваться опытом échanger l'expérience и таким образом расти духовно. et ainsi se développer spirituellement. Также в этой лекции Гурудев говорил о важности ношения вайшнавской атрибутики. Это как? Тилак, хоти, кантимала. О важности ношения? Носить. Nосить, да. Bodhayan Maharaj a également mentionné l'importance du fait de revêtir tous les attributs Vaishnava. Потому что мы знаем, что Кришне это нравится, Parce que nous savons que cela plaît à Krishna, но мы находимся в такой ситуации, что мы живем не в Индии, mais néanmoins nous nous trouvons dans une situation dans laquelle nous ne sommes pas en Inde. лекция была в Украине, но я думаю, здесь такая же ситуация, что это христианская страна. La conférence avait lieu en Ukraine, mais je pense que c'est la même chose ici, un pays chrétien. Как я поняла, Франция вообще она антирелигиозная, Я не знаю. нерелигиозная, атеистическая. Я не знаю. Bref, la France est un pays laïque, du moins. И насколько я узнала в последние дни, что вообще нельзя носить какую-либо атрибутику религиозную на улицах. Et ces derniers jours, j'ai appris que dehors, il est interdit de porter quel signe que ce soit, signe religieux. Допустим, в Украине мы можем носить тилаку, все нормально, просто на тебя будут смотреть очень странные люди. En Ukraine, nous pouvons porter le tilak sans aucun problème, seulement les personnes nous regarderont intriguées. То есть, по сути, в Украине мы можем ходить, но преданные этого не делают. Мы можем ходить. Donc en Ukraine, nous pouvons le porter, mais les dévots ne le font pas. Потому что люди, они стесняются этого всего. Parce que les personnes sont les personnes ne sont pas à l'aise avec ça. Но когда на самом деле у нас есть отношения с кем-либо, и мы хотим ему угодить, нам абсолютно все равно, что думают другие. Mais lorsque nous avons des relations avec une personne et nous voulons faire quelque chose pour lui, il nous importe peu ce que penseront les autres. Так как Гурудев всегда говорит, что нужно иметь гармонию в жизни. Et comme Gurudev dit qu'il y a de l'harmonie dans notre vie, Мы не должны быть фанатичными. il ne nous faut pas être fanatiques. Мы не должны идти действительно на улице сейчас с тилаками, с тхоти, в сари. Il ne faut pas sortir dans la rue avec en dhoti, avec le tilak. Мы должны уважать законы страны, в которой мы живем. Nous devons respecter les lois du pays dans lequel nous habitons, Законы общества, в котором мы находимся. les lois de la société dans laquelle nous nous trouvons. Но, допустим, когда мы приходим на программы, Mais par exemple, lorsque nous venons au programme, когда мы приходим на фестивали, в храм, lorsque nous venons au festival ou au temple, у нас есть возможность одеться вайшнавски. nous avons la possibilité d'être habillés en Vaishnava. У нас всегда есть возможность поставить тилаку. Nous avons toujours la possibilité d'appliquer le tilak. И Гурудев сказал, что это очень важно, Gurudev a dit que c'est très important, потому что это очень важно, потому что когда мы одеваемся в сари, дхоти, это определенное настроение. c'est très important parce que lorsque nous nous habillons en dhoti ou sari, cela véhicule une certaine humeur. Ощущение абсолютно другое, все меняется. Et les sensations sont totalement différentes. Tout est différent. И когда абсолютно все преданные по-вайшнавски одеты, Et lorsque
sont habillés en Vaishnav. Атмосфера среди преданных абсолютно другая. L'atmosphère parmi les dévots est complètement différente. И это вдохновляет других тоже одеваться и следовать. Et cela inspire les autres à s'habiller aussi comme ça et à les suivre. Поэтому если у нас будут отношения с Кришной, Et donc, si nous aurons des relations avec Krishna, действительно реализованные отношения, des relations, потому что мы-то знаем, что да, у нас есть отношения с Кришной. en effet, nous savons que nous avons des relations avec Krishna. Как только мы приходим и встречаем преданных, они сразу нам об этом говорят. Aussitôt que nous rencontrons des dévots, ils nous en parlent. Мы можем не знать правил каких-то, но мы знаем, что да, у нас есть отношения с Господом. Nous pouvons ne pas connaître les règles, mais néanmoins nous savons que nous avons des relations avec le Seigneur. Но знать и осознавать — это разные вещи. Mais savoir et avoir conscience n'est pas la même chose. И также, если мы, допустим, уже долго практикуем, Et si par exemple nous pratiquons depuis un certain temps, очень много знаем, читаем, nous avons beaucoup de connaissances, nous lisons beaucoup у нас есть общение, et nous avons une association, но у нас нет отношений, mais avec tout cela nous n'avons pas de relation у нас нет этой стабильности, et nous n'avons pas de cette stabilité, это значит, что мы недостаточно осознанны. cela signifie que nous ne sommes pas suffisamment conscients. Потому что, к примеру, Санатана Госвами, Par exemple, Sanatana Goswami он спросил Махапрабху. demanda à Mahaprabhu, И Санатана значит вечный. Sanatana signifie éternel. То есть Санатана, вечный, спросил Господа. Sanatana, l'éternel, demanda à Mahaprabhu, demanda au Seigneur. Господь, он тоже вечный. Le Seigneur est aussi éternel. Махапрабху есть Господь. Mahaprabhu est le Seigneur. То есть Санатана, вечный, спросил вечного. Donc Sanatana, l'éternel, demanda à l'éternel. И он спросил, кто я и почему я страдаю. Il demanda, qui suis-je et pourquoi est-ce que je souffre? И ответ ему был, что ты Кришна Нитьядас. La réponse qu'il reçut fut, tu es Krishna Nityadas. Кришна — это Господь. Krishna, c'est le Seigneur. Нитья точно так же Санатана вечный. Nitya, tout comme Sanatana, éternel. И Дас означает слуга. Das, qui signifie serviteur. То есть ты вечный слуга Господа. C'est-à-dire, tu es un serviteur éternel du Seigneur. И это касается абсолютно каждого. Et cela s'applique à tous. Мы есть вечные слуги Господа. Nous sommes des serviteurs éternels du Seigneur. И цель слуги, желание слуги — это всегда удовлетворить объект служения. Et le but et le désir du serviteur est de satisfaire l'objet de son service. И Рупа и Санатана, они были очень в хорошем положении в материальном мире. Rupa et Sanatan se trouvaient dans une très bonne situation dans le monde matériel. Они носили роскошные одежды, Ils portaient des vêtements luxueux, они были министрами. ils étaient ministres. Но как только они встретили Махапрабху, Mais aussitôt qu'ils rencontrèrent Mahaprabhu и они реализовали эти отношения с ним, с Господом, et qu'ils réalisèrent leur relation avec le Seigneur, они просто оставили все. ils délaissèrent tout. И им было абсолютно неважно, что люди думают о них. Et ils ne s'occupaient, ils ne se préoccupaient pas du tout de la manière dont les gens les regardaient. Они пришли к Господу в одних калпинах. Et ils vinrent au Seigneur en haillons. Поэтому абсолютно неважно, что происходит, главное, чтобы у нас были отношения с Господом. C'est pourquoi, quoi qu'il ne se passe, l'essentiel est que nous ayons des relations avec le Seigneur. И когда они пришли к Махапрабху, Et lorsqu'ils arrivèrent à Mahaprabhu, они были очень смиренны, и Махапрабху был доволен ими.
Ils étaient très humbles et Mahaprabhu fut content d'eux. И таким образом он дал им 4 самых главных их служения. Et il leur donna leurs 4 services. Это восстановление святых мест, Le fait de la reconstruction des saints lieux, des lieux saints. Oui, oui, c'est vrai. Retrouver les lieux de divertissement. написание книг, L'écriture de livres установление храмов и установление божеств. et la fondation de temples et l'installation de déités. Таким образом, если у нас есть отношения с Господом, у нас всегда будет служение, и Он всегда будет доволен нами. Ainsi, si nous aurons des relations avec le Seigneur, nous aurons toujours du service et il sera content de nous. Для того, чтобы осознавать эти отношения, нужно быть в саду санги. Pour pouvoir prendre conscience de ces relations, il faut que nous soyons dans la sadhusanga. И с помощью вайшнавов мы сможем сделать все. Et grâce au Vaishnav, nous pourrons faire tout. Они всегда помогают нам, ведь они более милостливы, чем Господь. Ils nous aident toujours et en effet, ils sont encore plus miséricordieux que le Seigneur lui-même. Иногда кажется, что они тяжелые. Parfois, nous avons l'impression qu'ils sont durs Иногда мы не знаем, как взаимодействовать с ними. et parfois nous ne savons pas comment relationner avec eux, Но мы готовы сделать абсолютно все для них. mais nous sommes prêts à accomplir absolument tout pour eux. Потому что внутри они сладкие. Parce qu'à l'intérieur, ils sont doux. И это единственные люди, которые желают действительно нам счастья. Et ce sont les seules personnes qui nous veulent véritablement du bien. Потому что наша семья, дети, родственники, друзья, Parce que notre famille, nos enfants, nos amis, они заинтересованы в чем-то, когда имеют отношения с нами. sont intéressés par quelque chose dans leur relation avec nous. У нас есть какие-то общие интересы, Nous avons des intérêts communs и как только они прекращаются, прекращается наша дружба и отношения. et lorsque ces intérêts n'ont plus lieu d'être, nos relations se terminent. Но отношения с вайшнавами, они так же, как и отношения с Господом, они вечные. Mais les relations avec les Vaishnavas, tout comme les relations avec le Seigneur, sont éternelles. И вайшнавы, они всегда желают нам счастья. Et les Vaishnavas nous veulent toujours du bien. И все, что бы они ни делали, они делают нам на благо. Et quoi qu'ils ne fassent, ils le font toujours pour notre bien.